Хотілося, щоб злетіти до сонця. Історія закінчилася трагічно. Але людина продовжувала мріяти про небо, і мрія її стійснилася.

Же я буду говорить о том, что я волнуюсь? неправильно. Не не я не волнуюсь. Я уверен в том, что все будет нормально. сюда, Живёшь, нет, не живу. Нові світи відкривають ті, що йдуть за обрією. Вони торують людству шляхи в майбутнє, їхні справи стають набуттям і величу держави, усієї цивілізації. Серед видатних досягнень науки і техніки нашої держави чине найяскравіша зірка авіація. Ще на початку минулого століття Україна стала одним з центрів літакобудування перших польотів повітряних сміливців. Ігор Сікорський, найвідоміший наш авіаконструктор тієї далекої доби доби світанку авіації. Сергій Уточкін. Це він захоплено вигукнув. Земля вже піді мною. Я в обіймах нового друга, у чарівно принадливому безмежі. Петро Нестеров, у небі він тужив за землею, а на землі за небо. Можеть, подчеркнуть, що робота це не легка. Пусть не думають молодеж, що це так просто. Взять карандаш, почати малювати і стати конструктором. Олег Костянтинович вважав, конструктор повинен бути людиною, яка володіє фантазією, що базується на реальності. І реальністю, яка збагачена фантазією. Він мріяв стати льотчиком. выше за птахи, ширя в небе над Коктебелем, на планерах собственной конструкции. Он мріяв стать художником и все жизнь занимался живописью. Он то ли чувствовал, я не знаю, как это сказать, но любил один приехать и выли, выехать на э, аэродром, летное поле, рядом с полосой стоять и смотреть, как взлетают и садятся самолеты. И он мне говорил, вот взлеты и посадки самолетов, они как волны моря. Я, говорит, в молодости, когда был в районе Коктебеля, часто приходил на берег моря и смотрел. Одна волна совершенно не похожа на другую. Накатывается, одна выше, другая ниже там. Одна с барашком, другая каким-то образом по-другому. И мне интересно, я испытываю удовольствие, глядя, как взлетают самолет. Ан, сто двадцать Руслан последний шедевр Олега Антонова. Земной шар в том виде, как он сейчас существует. Он даже мал для этого самолета. Если бы Земля была раза в 3-4 больше, вот тогда бы это а, ну, как раз как раз для таких размеров Земли был бы этот самолет. Мы на этом самолете прорвались уже на внутренний американский, североамериканский рынок. Попасть на рынок американских перевозок для компаний, многих непросто, потому что там жесткая конкуренция среди своих американских компаний. Но начать перевозки внутри Америки, в Соединенные Штаты, это вдвойне тяжело. А наш самолет как раз используется уже не один раз для перевозок внутри Соединенных Штатов. Недавно буквально вернулся экипаж, рассказывает, заходили на посадку в Сиэтле, слышат по СПУ разговоры наземных диспетчеров. Говорят, а что это правда, там русский самолет к нам летает. Но ну, для них мы все русские, пока еще все русские. Русский самолет летит. Да, говорят, русский. А что мы, мол, сами не можем перевозить? Да, вот, не можем. У нас, говорят, нет такого самолета. Отвечает. Жили. Американское правительство, когда у них разного рода стихийные бедствия там и так далее, они нанимают наши самолеты, а Н-124, они свои Си-5. А почему, как они объявляют в прессе, также вот объясняются, Почему они платят АНТК Антонов? А потому что мы дешевле возим, чем их военные на своих сипятах. Мы все время там работаем. Так что можно ждать прорыва на международный рынок? Ну, Одним Значит, я Всем так стой. вам скажу, что такое прорывы. Не прорываться, лучше работать. А какая вероятность проекта? Я скажу, разве это не международный рынок? Если мы ввозим сегодня, возим по всему миру. И нет такой точки в мире, где бы мы не были и не возили грузы. В том числе мы возим гуманитарную помощь под флагом ООН, там нанимает нас американское правительство. То есть это ведь тоже товар, авиационные услуги. И на мировом рынке он сегодня полностью востребован, и эту работу мы выполняем. Мы, Зарабатували все время. Врім всієї вот розрухи літ ми зарабатывали. І 70 самольотів первин ми делали, затем второй самольот після катастрофи. Мав Олег Антонов ще один талант. Чуття на людей обдарованих, закоханих у професію. У Петрі Балабуєві він не помилився. И теперь новые поколения анів летять над континентами. Запорижжа, Мотор Сич, выставочный павильон. Січ одне з найбільших у світі підприємств із виробництва авіаційних двигунів для літаків і вертольотів. Наші українські двигуни працюють майже в ста країнах світу. Недарма Мотор Січ має свої представництва навіть у далеких Бразилії та Аргентині. Порадуется на вид в конструкторскому бюро «Прогресс». Так вот этот документ ⁇ это технические условия на изготовление и поставку двигателя. И ты его должен подписать, а ты... Нет, ты... говорят, что ты его вернул этому жеманику. А, а это, У нас же а это вообще. А а а по... а а Значит, попружение. он отстегнул и проверил контакт. Самый главный приоритет. Это сохранить кадры, научно-технический потенциал, способность наших людей творить новую технику. Многие ушли, ну, из них ушло, когда мы начинали анализировать, только процентов 10, которые заслуживают того, чтобы у нас работать. А остальные ушли на дешевые хлеба, богатые хлеба, но толку от них у нас на предприятии не было, поэтому мы не сожалеем о выходе этих людей. Притоку молодых мы придаем особое значение. У нас была поставлена цель за эти годы обновиться примерно по молодежи на 400 человек. За эти три мы эту задачу выполнили. Почему вы выжили? Пришло трое ребят молодых наших у нас на работу, зашли ко мне и говорят, вот мы у вас работаем уже полгода, не можем понять, откуда у вас берутся деньги, чтобы платить зарплату. Объясните нам. Я говорю, я если вам объясню, то вы вообще ничего не поймете, как у нас говорят, что мы ребята спрыгиваем, но не дураки. Немножко соображаем, как жить в этих условиях. Приходится крутиться много и находить. Я считаю, если маленькие островки, большие островки на Украине одни будут подниматься, вот, скажем, я отношусь в наше предприятия к этому делу, если у них будет улучшаться жизнь на этих островках, ну, на, улучшаться ну, социальная обеспеченность, если занятость будет расти на этих островках, то вот эти островки, и в конечном итоге определят будущее Украины. Я за то, чтобы не разрушать прошлое, а его совершенствовать. И в этом смысле я консервативный оптимист. Верю, что если действовать таким образом, опираться на этот опыт, его совершенствовать и, конечно, учитывать новые условия, то будущее должно быть обеспечено. И оно должно улучшаться. Работа очень интересная, хотя и ответственная, и очень ответственная. Ведь у нас на испытательной станции это труд всего коллектива. Это труд конструкторов, это труд токаря, это труд технолога, это труд сварщика, это труд сборщика. И все это дело вместе приходит к нам. Здесь очень огромный. Вы думаете, чего у меня волос нет? Люди у нас очень тоже ответственные. Значит, если надо сутки, могут и сутками сидеть. Вот что-то не получается, а его надо в срок сделать эту работу. Мы можем зарегистрировать одновременно 1200 параметров. Это убрасывание ограда. Так, это ливневое испытание, то бишь имитация ливня. Какие птицы надо стрелять, какой вес. Так, с какой скоростью? Дикая утка может быть. Но так как дикую утку тяжело поймать, значит, ну, птица есть птица. У нас специфическая птичка. Взлетная полоса вдоль моря, спереди и сзади залив, а граничит с полосой, взлетной, взлетной полосой, узкая полоска воды, где мол, на котором обычно сидят птички, чайки. При взлете самолета в самый критический момент спорхнула стая птиц, и мы на полном ходу врезались в эту стаю. Сразу произошел помпаж одного из двигателей, выключение его. И на другом двигателе еще вперед резко повысились вибрации, дойдя до критического уровня. Только благодаря искусству пилота командиром был Багуля Николай Сергеевич. И фамилия-то какая, Бог, как будто Бог нас спас. Штурманом был его брат, Багуль Александр Сергеевич. Наиболее в этой критической обстановке проявил себя инженер наш, сказать Мы с командиром мгновенно поняли, что нужно делать. 48 птиц повстречались с Русланом. Морские чайки-бакланы, они имеют большой вес, 8-9 килограмм. 48 снарядов, повстречавшихся на пути самолета со скоростью 300-320 км в час. Вот. И хотя и были значительные повреждения, отчасти. Но, тем не менее, самолет справился, экипаж справился. Очень э, сложный был полет, он занял 11 минут. Но эти 11 минут стоили, но их сотен полетов других бы. Это уникальный случай в мировой практике авиационного дела. И это тоже очень памятно. Растеряться экипаж не имел права. И он сработал. Те, кто растерялись, к сожалению, не могут вам уже об этом рассказать. Вечером в гостинице мы собрались и отметили свой день рождения. Одним из тостов наших было тост в честь создателя этого самолета, в честь фирмы, в честь самого самолета. Справление життя – это праця и праця, напружение всех сил, разумовых и физических. Это, зрештою, випробування на мощность. Харківське авіаційно-виробниче об'єднання. Першим директором і головним конструктором тут був Костянтин Калінін. Його літаки знайшли широке застосування у різних галузях народного господарства. Посідали перші місця на міжнародних виставках. Талановитий авіаконструктор був нагороджений орденом трудового червоного прапора. и загинул у сталинских таборах. Чтобы рассказать про известных авиаконструкторов, которые работали в Харкове, нужен не один фильм. Если посмотреть хотя бы на тот мотор, там сотни тысяч деталей. Или взять небольшой агрегат, который выпускает наш завод ФЭД топливный регулятор. В одном агрегате около двух тысяч наименований деталей. Это регулирует подачу топлива, но это же образец интеллекта создать двигатель, создать систему регулирования, создать аппаратуру, создать практически воссоздать наш человеческий организм в самолете. Это нужен особый интеллект, это наука. Работают сотни научных учреждений на то, чтобы создать этот самолет. И сегодня мы понимаем, что нужно сохранять авиационную промышленность. Не только как одно из основных отраслей экономики нашей Украины, но и как большой интеллект. И потерять ее просто нельзя, это будет преступно. И тот, кто выступает, это просто недалекий человек. Он не понимает. Это так же, как предложить загубить писателя с его книгой, с его мыслями и не дать ему развиваться. Нельзя стратегические заводы типа нашего останавливать. А государство в каждом обществе имеет свою долю и должно государство управлять основными своими ценностями. Если этого не будет, раз мы определили авиационное направление стратегическим, значит нужно его поддерживать. И поддерживать нужно делом, кто останавливал. Тот, кто электроэнергию отключает. Я не знаю, по чьей команде. Клетка, диспетчера. У нас всегда стрелочник виноват. В государстве есть государь. Вот он командует. А стрелочник не должен быть виноватым. Стрелочник должен выполнять то, что скажет государь. Наш завод работает. И я знаю, почему он работает. Потому что наш коллектив понял, что для того, чтобы жить нужно положить на плаху все, что есть, и тогда только выживем. А это интеллект свой, это те технологии, которые у нас имеются, это вера в то, что наше государство в конце концов будет нормально жить. Вера в то, что у нас у всех есть кому передавать наше дело. Это наши внуки. И потом наши внуки должны сегодня понимать что и гордиться, что они живут на Украине. Коли ми знімали ці кадри, Олександр Галуненко готувався вперше підняти в небо Ан-70, літак 21-го століття. А до цього був перший політ найбільшої та, мабуть, і найкрасивішої в світі мрії. Конечно, это був был праздник для всього нашого коллектива, не только для ключиків, потому що создали його. Ну, скажем, десяток тысяч умов прекрасных. Вот. И работа летчика-испытателя заключалась это в том, чтобы, ну, скажем, на завершающем этапе научить самолет уже, скажем, летать. И дальше дать путевку ему в жизнь. Вот. Ну, обычно спрашивает, какие чувства были там в первом полете. Ну, на такой вопрос у меня уже как бы э, готовый ответ. Конечно, чувство ответственности. Самолет совершил после семилетней стоянки первый облет, облет так называемый на э, подтверждение живучести и того, что он в боевом состоянии. Единственный самолет, который сегодня может возить грузы весом более 150 тонн. Э, Но ну, 150 тонн может возить Руслан, а этот самолет может возить 250 тонн. Я всех поздравляю вот и в Украине и в России, и всех авиационных болельщиков, всем, что новый самолет А-225, он восстановлен и начинает свою жизнь дальше. Через 10 полетов он получит сертификат и начнет нормальную коммерческую работу жить.